Наступает момент подбора затирок либо силиконов. Самый приятный и адекватный метод подбора — это вот такой тактильный. На стенах у нас затирка вот такого цвета, на полу такого цвета, а самое адекватное компромиссное решение на стыке этих двух материалов — это вот этот цвет, нейтральный, так как он больше всего подходит к фоновой плитке серого цвета. На стенах у нас затирка эпоксидная, на полу затирка эпоксидная, а всего оттенков в санузле 3. Значит, здесь у нас черный цвет, здесь белый, здесь серый. Естественно, в каждом формате необходимо правильно подбирать цвет, так как в итоге он будет очень сильно влиять на внешний вид помещения. Учитывайте это. Всем удачных ремонтов. Пока.